Дорогие друзья, поздравляю вас с замечательным праздником, Всемирным днем окружающей среды. Это праздник, который особенно дорог журналу «Костер», потому что у нашего журнала давние и богатые природоведческие традиции. Заложил их и первый редактор и создатель нашего журнала Самуил Яковлевич Маршак, и Виталий Валентинович Бианки, который работал в журнале, который приходил в редакцию, редактировал рукописи, печатал свои произведения в «Костре» и отвечал на письма юных натуралистов. Вот из этих писем, из этих наблюдений, заметок, эссе, рассказиков ребят потом и родилась знаменитая «Лесная газета». Вот эти традиции, заложенные и Маршаком, и Бианки, они бережно хранились и развивались в журнале «Костер» все эти десятилетия. А между прочим, журналу «Костер» больше 80 лет. В журнале «Костер», конечно, печатались прекрасные писатели-натуралисты. Это и Михаил Пришвин, и Соколов-Никитов, и Константин Паустовский, и Святослав Владимирович Сахарнов, который долгое время был главным редактором журнала, и Николай Иванович Сладков, и многие другие. Знаменитые ученые, биологи печатались в журнале. Более 50 лет на страницах журнала «Костер» существует рубрика «Зеленые страницы», которая знакомит ребят со всем живым миром, со всем окружающим миром, с миром природы, рассказывает о животных, и о растениях, и о явлениях уникальных природы. И самое замечательное, что в журнале «Костер» довольно часто вот со страниц издания какие-то материалы журналистские, конкурсы шагают на реальную почву. Вот в 1977 году, например, проводилась на страницах журнала «Костер» такая акция «Чудо дерева», и вдруг она стала реальной. Ребята начали переписываться, начали присылать друг другу семена редких и необычных растений. Затем эта акция стала международной. Подключились их сверстники из Чехословакии, Болгарии и Германии. Вот такое уникальное явление было в истории журнала «Костер». Но и сейчас в нашем журнале есть уникальная совершенно экологическая экспедиция «Живая вода». Ей более 30 лет. Вот представьте себе, 30 лет каждый год в течение 2 недель во время летних каникул около 100 школьников из Петербурга, Ленинградской области, из других регионов России отправляются проводить экологические исследования в разные уголки России. Они берут с собой туристское снаряжение, пищу готовят на костре, живут в палатках. Это своего рода и школа выживания. И вместе с ними туда отправляются настоящие ученые. Кстати говоря, работа ведется всегда по заданию научно-исследовательских институтов, Института озероведения, Географического общества, Ботанического института. Отчетные конференции проходят и в Географическом обществе, и в Ботаническом институте. И вот за эти 2 недели ребята получают огромный опыт жизни в полевых условиях, занимаются реальными научными изысканиями. Обязательно более 10 научных направлений в экспедиции: гидрология, гидрохимия, геология, орнитология, климатология, обязательно история, традиции, культура той территории, куда ребята приезжают. А между прочим, география нашей экспедиции широчайшая. Экспедиция побывала на Оби, на Амуре, на Иртыше, на Енисее, в Вологодской области, в Карелии, в Новгородской области, в Ленинградской. Огромные планы. Вот представьте себе, 30 лет каждый год, и очень часто не одна экспедиция проходит в год, а иногда 2 и 3. Руководят ею, как я уже сказал, уникальные люди, озаренные педагогическим и научным талантом. И наша экспедиция неизменно занимает первые места в конкурсах экспедиций экологических. И в нашем городе и дважды наша экспедиция была в Артеке
и побеждала во всероссийских конкурсах экологических. Вот несколько наград, их немного, они хранятся и в Ботаническом институте, и в Балтийском береге, структуре комитета по образованию, и в географическом обществе. В общем, эта экспедиция уникальная, и ребята, во-первых, участвуют в ней, знакомятся, дружат, пишут, кстати говоря, стихи, а Маршаку, вот хотел бы прочитать его строки, принадлежат еще такое стихотворение. Человек, хоть будь он трижды гением, остается мыслящим растением. С ним в родстве деревья и трава. Не стыдитесь этого родства. Вам даны от самого рождения сила, стойкость, жизненность растения. А Николай Иванович Сладков писал: природа не разбирается в нашем языке, но прекрасно понимает язык наших поступков. И вот все наши читатели, обращающиеся к рубрике «Зеленые страницы», все ребята, которые побывали в нашей экспедиции, я в этом абсолютно убежден, говорят с природой на очень достойном языке, на языке правильных, хороших поступков, и учат этому языку своих сверстников, а иногда и взрослых.